Уважаемые котовчане и гости нашего города, сегодня мы отмечаем День чествования участников боевых действий на территории других государств. 27 лет назад отделяет нас от вывода войск из Афганистана. 27 лет с того дня, когда закончилась никому не объявленная война. Война, в которой не было ни победителей, ни побежденных. Прошли годы, но подвиг солдат живет и будет жить в веках и сердцах народа. Вечная слава героям, живым и павшим. Торжественный митинг, посвященный участвованию участников боевых действий на территории других государств, объявляется открытым. Союза ветеранов Афганистана города внести равнение на знамя. предоставляется председателю Котовского городского суда ветеранов Афганистана Борису Николаевичу Редько. Дорогие боевые братья, уважаемые котовчане, 27 лет прошло, как окончилась проклятая война в Афганистане. Пять человек наших земляков не вернулись с этой войны. После войны померло уже от ран 35 человек. 45 человек получили инвалидность. 45 человек как полчан Да, прошли мы нелегкую эту и в Афгане, и в Египте, и во Вьетнаме, и Ангола, Чехословакия, Венгрия, Египет. Во многих странах наши земляки побывали, выполняли интернациональный долг. Многие сейчас говорят, что это было несправедливые войны и так далее. Но мы выполняли с честью выполнили с честью свой воинский долг. Не опозорили вас, земляков наших. Не опозорили честь наших отцов, которые погибли во время войны. Вечная память погибшим и помершим от ран нашим земляков. А вам, дорогие боевые братья, я желаю здоровья, благополучия, семейного блага, всего-всего наилучшего. И должны мы быть все вместе, разом и сила, держаться друг к другу, друг друга. Тогда мы все преодолеем. Будьте здоровы, ребята. Слово предоставляется заместителю Котовского городского головы Татьяне Степановне Пониполюк. Уважаемые военные интернационалисты, катачане и гости, сегодня в нашем городе знаменательный памятник торжественный день. 15 февраля наша Украина отмечает очередную годовщину вывода войск из Горожьих из Афганистана. В этот день мы чествуем тех, кому суждено было пройти огненными военными дорогами. Республики Афганистан и других горячих точки планеты. Проходят годы, но для многих бывших солдат война остается живой болью и великой памятью о тех, кто не вернулся из той войны. В любом государстве Главным для воинов интернационалиста были есть и будут мужество, героизм, отвага и силы. Мы и сегодня видим эти черты в наших земляках, которые в разные времена выполняли свой долг. Ведь они защищали мир на земле, а многие из них и сегодня защищают нашу родину в боях на востоке страны. И мы благодарны им за их патриотизм, за наше совместное сотрудничество, во имя процветания Катовска и нашей независимой Украины. Уважаемые друзья, в этот праздничный день почета и памяти от имени городского головы, исполнительного комитета, городского совета я желаю вам, вашим семьям и всем потовчанам крепкого здоровья, вселенного благополучия, мира и спокойствия, согласия и любви. Слава Украине! в соответствии с распоряжением Одесской областной администрации грамотой награждается Гончарук Александр Анатольевич. Грамоты вручает заместитель городского головы Панипалюк Татьяна Степановна. Пожалуйста, Гончарук. Кто-то за него. хоть получается. Есть. Сашко. Сашко. Сарачан. Виталий Яковлевич. Веселее, веселее. Грамотой Одесского облсовета награждается Багузов Владимир Геннадьевич. Почетной грамотой городского головы награждается председатель Котовского городского союза ветеранов Афганистана Борис Николаевич Речко. Грамотой награждается заместитель председателя Союза ветеранов Анистана Куликов Александр Юрьевич. Грамоты награждается Макряк Григорий Константинович. Георгий. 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 Качурка Виктор Васильевич. Василий, Иванов да. <соценно> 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 Василий Петрович. Григорий Дмитриевич. Хорошо. Пожалуйста, Паюк Дмитрий Антонович. Рудомотов Сергей Вениаминович. Свигур Владимир Семенович. Ременюк Валентин Александрович. Одесского Союза Ветеранов Анистана Награждается Березовский Олег Федорович Есть, есть, есть Рудометов Сергей Жениаминович Наши отцовцы Олег Березовский, Давыдович Казурман Николай Федорович В этот день мы вспоминаем всех, кто не вернулся с войны. Почти минутой молчания героев павших. Слово предоставляется председателю Совета ветеранов города Котовска Степану Ефимовичу Бацуре. Уважаемые участники боевых действий на территории разных стран мира, уважаемые родные и близкие их, уважаемые котовчане, сегодня по старой традиции мы ежегодно, как и ежегодно, празднуем и пришли сюда для того, чтобы поклониться тем, кто не вернулся с этих локальных войн и лежит, почивает в земле. Мы пришли поклониться тем, кто остался жив и сегодня принципиальную позицию занимает в жизни нашего города и относится ко всем вопросам решения экономических проблем в нашем городе. Мы сегодня пришли поклониться всем котовчанам, тех, кто их воспитывал, те, кто их поддерживал, и те, кто был рядом в различное время и поддерживал их вниманием и добрым словом. Сегодня наши ветераны афганцы и ветераны локальных войн занимают активную жизненную позицию. Они занимаются патриотической воспитательной работой среди молодежи. Они построили и сделали музей ветеранов войны. Они активно выступают перед молодежью в школах. Они активно занимаются этой работой и в воинских частях на сегодня, а также большой связью и поддержкой участников АТО сегодня. Значит, мы приходим сюда для того, чтобы почтить память и отдать дань уважения, чтобы наша молодежь помнила, что война – это горе, что война – это зло, и чтобы войны никогда в нашей памяти и в мире не было. Я хочу пожелать от чистого сердца и всей души нашим участникам боевых действий и всем присутствующим, чтобы над нами всегда было чистое и яркое небо, не рвались снаряды, чтобы мы не знали беды, горя и крови. Мира, здоровья, добра, тепла в душе и удачи всем. Спасибо. К микрофону приглашается благочинный протеерей отец Вадим. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Приветствую всех, дорогие катовщане, герои интернациональной войны, которая проходила во времена Советского Союза. Всех, кто пролил кровь, кто погиб, кто умер после отранка, Всем хочется вам низко поклониться. Мы живем в мире неотвлеченном, и сегодняшние события не являются продолжением нашей истории. История состоит из каких-то участков, из каких-то событий. И для того, чтобы выстраивать будущее, нужно хорошо понимать наше прошлое. Сейчас очень часто слышатся такие высказывания о том, что война это была ошибочная, о том, что это ошибка советского пространства, которое не понимала геополитики мировой. И тем более не понимают сейчас это наши дети. А зачем воевали эти люди тогда? Странно, строй был плохой, неправильный строй, поэтому и неправильная была война. И вроде как и кровь это пролитая зря, даром. Вот мне бы хотелось всем сказать, что кровь это пролита совершенно не зря. Мы сейчас стоим на этой крови. Мы говорим от имени этой крови, которая вызывает небо, Бог жив, и все святые живы. И эти люди, которые умерли, они тоже живы. И мы с ними когда-то встретимся, и нам придется смотреть им в глаза. К сожалению, нам не объяснили, для чего тогда была совершалась эта война. Но это описали западные геополитики. Вот, родоначальник геополитического учебника, первый, кто его создал, это был такой сэр Хелпот Макинда. Вот. И он разделил весь мир на две половинки государства островные, то есть мир океанов, мир моря и мир суши. И он описал таким образом, что э, серединная земля, то есть хартун по-английски, то есть сердце земли, вот, от него будет зависеть вся политическая система всего мира. И вот этот Хартон, он попадал как раз на евразийскую часть. Это был выдающийся экономист, выдающийся политолог. Он был после революции дипломатом у нас в восточно-российских землях. Он предупреждал о своих выводах английское государство о том, что постоянно будет на этой границе война. Мы сейчас все смотрим телевизор и прекрасно знаем, что государство считается успешным тогда, когда оно ведет войны не на своих границах или на своей территории, а когда оно ведет на подступах. И англосаксонский мир так и делает. У них там тишина. А война происходит в других регионах. Так вот, герои-интернационалисты защищали возможность жить, мыслить, думать, соблюдать свои традиции. А это в жизни человека главное. Потому что тело всего лишь инструмент его внутреннего душевного и умного настроения. Вот в чем дело. И сейчас, братья и сестры, эта война не прекращается, только она перешла в другой формат формат умного взаимодействия. Мы все с вами, все взаимодействуем, мы все живем и друг от друга зависим. Душа – это главная часть человека. Я могу скрывать, что находится во мне, могу выразить это. Но все мои поступки продиктованы моими мыслями и моими чувствами. И так каждый человек. Так вот, церковь Христова, она называется воинствующей. И все христиане, вот вы все крещенные люди – вы называетесь войны Христовых То есть помимо того, что государство ведет войну какую-то внешнюю, телесную, защищая принципы своих нравственных каких-то законов, принципы э, своих традиций э, и так далее, своих свобод, мы ведем войну за принципы духовных и душевных законов. И мы зачастую, не зная, начинаем рассуждать о сердце, о сердце нашего народа. Ведь сердце нашего народа это церковь. Вот как у нас у каждого внутри сердцевина это душа, так у всего общества середина, это церковь. На сегодняшний день очень часто, так же как и про героев-интернационалистов, говорят, что они ведут неправильно, неправильную войну вели. Точно так же говорят и про нас. Говорят, что это неправильная церковь, она не с народом. <coughs> не с народом. Это старый рассказ, он не нов. Это, мы сейчас слышим это, как-то нас это удивляет. Церковь, братья, отцы и сестры не должна быть с народом. Церковь должна быть с Богом. И те люди, которые интересуются спасением своей души, они много раз отмеряют, а в тот ли храм я зашел? Это то помещение, где мое сердце встретится с Богом или нет? Потому что если церковь потеряет Бога, она превратится в простую политическую организацию. С народом должно быть правительство, администрация, депутаты, чиновники. А церковь должна быть сборной. Вот герои афганцы, герои интернационалисты, они отстаивали наше право веры, наше право стояния с Богом, наше право своих нравственных критериев жизни, которые нам оставил Бог. И церковь старается их сохранить, законы меняются. А церковь, отцы и братья и сосы, хранит законы Духа. Ведь подлость, она во всех странах называется подлостью. И на войне это сразу чувствуется. И предательство, и ложь. А правда, честность и жертвенность на войне обостряются. Вот в мирное время эти вихи стираются. Люди, которые проливали там кровь, может быть, не зная и не понимая, но они проливали кровь именно вот за эти главные качества человеческой души и основополагающих факторов человеческой жизни. Я призываю вас всех не забывать этот подвиг. Ни в коем случае. Ни в коем случае не забывать. Потому что мир добывается тяжелой ценой. Тяжелой ценой. Мы, к сожалению, живем на земле, как сказано в Писании, которая лежит возле. возле. Мы все время должны бороться за свой мир, за свое благополучие. Православная церковь, Украинская православная церковь, сегодня по благословению блаженнейшего митрополита Ануфрия во всех храмах и монастырях всей Украины поминает героев-интернационалистов. И я, отцы, братья, воины и сестры, приглашаю вас всех помянуть их память в торжественной Торжественный митинг, посвященный Дню чествования участников боевых действий на территории других государств, объявляется закрытым.

Души, мы положим за нашу славу. И покажем, что мы братья Козакского рода. Души, мы положим за нашу Представителям предприятий, учреждений, организаций города возложить цветы к мемориалу войны.

i okay.